Всем привет! Меня зовут Андрей. Я хочу представить вам проект «Обратная связь». Согласно Конституции, в Украине действует принцип верховенства права. Учреждение и обеспечение прав и свобод граждан является главной обязанностью государства. Дело в том, что главной проблемами сегодняшней реальности является практически, нарушение практически всеми государственными структурами прав граждан, отсутствие единого инструмента мониторинга нарушений, а также отсутствие объективных критериев оценки управления государством. Тысячи граждан, обращаясь в органы государственной власти ежедневно, сталкиваются с нарушениями собственных прав, получая отписки на свои обращения, либо же другие ответы, которые не решают текущих проблем. Мы хотим, предоставить возможность гражданам аккумулировать в электронном реестре ответы, отписки, нарушения прав граждан практически по всем сферам жизнедеятельности. Наша целевая аудитория это граждане не младше 18 лет, которые пользуются интернетом, столкнувшись с проблемами, обращаются в органы государственной власти и имеют твердое решение отстоять свои нарушенные права. При, обращениях, при внесении обращений в электронный реестр формируется количественно качественная статистика со срезом по госучреждениям, должностным лицам и сферам нарушений. Наши цели внедрение универсальной системы нарушения прав граждан, повышение образования каждого гражданина в сфере э, защиты своих прав и законных интересов, поддержка любых инициатив, способствующих общественному контролю, выявление системности нарушения прав граждан с документальным подтверждением. Конкуренты. Портал открытый город Open City. Проект юридической помощи Краво-легал. В чем отличие реестра обратной связи? Это идентификация граждан, граждан при помощи системы Банка документальное подтверждение нарушенных прав, э, на, э, открытая статистика по э, системности нарушений прав граждан, а также возможность объединения и коллективного отстания своих прав. Монетизация. Возможное финансирование проекта с громадских бюджетов по городам э, Украины. Партнер, заключение сотрудничества в партнерских сетях, размещение пользовательской рекламы сотрудничества с рекламными агентствами, ежемесячная подплата за использование коммерческих сервисов, например, открытие информации за подробную статистическую аналитику. Результаты. Разработан прототип по адресу feedback.ua. Проводится информационная кампания. Аудитория на текущий момент 120 пользователей зарегистрировано 8 нарушений прав. Стратегия развития, проведение опросов, работа с общественными организациями, юридическими компаниями, правозащитными структурами, разработка бота аналитика, который при формировании запросов в реестр будет автоматически делать выборку и э, направлять на э, государственные структуры, либо же уже положительные ответы, положительные алгоритмы разрешения проблем. Наша команда 4 человека, я программист, специалист маркетинга и пиар.